Матчи с лидером, они всегда интересны для таких команд, как мы, середняков. считаешь, что, в общем-то, стратегически на игру план выполнили. Единственное, что одна ошибка. Я считаю, что, наверное, все-таки сработало то, что у вас, у команде Днепр есть исполнители, наверное, чуть лучше, чем у меня. Мы в ситуации с моментами не забили мяч, а Кулиш два раза коснулся мяча и забил мяч. Это есть мастерство. А в целом действиями футболистов доволен. Конечно, не хотелось проигрывать. Но наверное, все-таки счет на табло, значит, Днепр сильнее, с победой всех. Днепр уверенно идет в премьер-лигу. Ну, а мы будем решать свои задачи по турнирной таблице. На мой взгляд, уровень был, темп сегодняшней игры был не запредельный, но очень высокий, как для первой лиги. Темп не падал, и игра, я считаю, смотрелась с обоюдными атакующими действиями. Тогда да, мы, может, чуть больше уделяли внимания обороне, но мы планировали здесь играть от обороны на быстрых контратаках. Я же говорю, тут, тут, наверное, все-таки Днепр получил дополнительную нагрузку против шахтера, и, наверное, чуть у нас не хватило в этом компоненте. Но Днепр, значит, подготовлен лучше, раз он выдержал 4 дня назад игру с шахтером и сегодня не уступил нам физики, хотя последние 15 минут после пропущенного мяча... Я не берусь там судить действия арбитра, когда отмахнулся, ударил в лицо. Это такое уже, матч закончился, мы проиграли. Но, я же говорю, сегодняшний результат Ингульца Днепра в Кубке показывает, что, наверное, все-таки в первой лиге, я в первых турах об этом сказал, сейчас скажу, что футбол в первой лиге подрос. Высшую лигу не берусь судить, потому что, ну, Ингулец прошел три команды, высшей лиги. Днепр прошел. Это говорит о том, что, наверное, первая все-таки шестерка у нас команд более-менее хорошая и готова для того, чтобы повысить класс. Наверное, пора расширять премьер-лигу для того, чтобы ну, наверное, украинский футбол сегодня не на, сак... не на самом высоком уровне. Если мы еще дадим время для того, чтобы не расширять премьер-лигу, а сужать ее, то мы еще на несколько лет уйдем назад. Мое мнение однозначно, надо со следующего года расширять премьер-лигу. Да, наверное, тяжело будет командам первой лиги играть там, но они со временем окрепнут и, видите, настоящие бои идут, когда участвуют Ангулец и Днепр в Кубке. Да и мы там, в общем-то, иногда играем с ними. Считаю, что надо расширять эту премьер-лигу, идти, да, может, с нулевого цикла, но идти вперед. Ну, у нас задача, наверное, все-таки сегодня состоит из того, что э, каждый год мы стараемся занять место лучше, чем занимали в том году. Это не потому, что не хочет наше руководство или президент. У нас нет инфраструктуры в Краматорске, у нас нет тренировочной, мы, у нас нет тренировочного поля, вы в это поверите? У нас его нет. И мы как-то еще играем и пытаемся какие-то там создавать комбинации. Ну, наверное, в том году заняли шестое, поп попробуем занять пятое, если получится там. Я же говорю, мы сегодняшним матче уже, наверное, выбыли из гонки там, за третье место переигровки. Но все равно я думаю, что характер Донбасса проявится в следующих матчах. И мы постараемся набрать очки, чтобы пойти хотя бы на один шаг вперед, чем было в прошлом году. Ну, наверное, построение команды, оно не быстрое, понимаете, в нашем регионе. Не так легко кого-то пригласить в нашу команду, не имея масштабных финансовых возможностей, не имея тренировочных полей. Ну, скажем так, что спасибо, что наш президент уделяет внимание этому виду спорта и есть возможность нашим зрителям ходить на футбол. Не всегда, конечно, получается рады в вот этих, но ну, мы, я считаю, на правильном пути. Если вы хвалите, что мы еще более-менее играем по своим жизни, то... значит, правильно делать.